Вот. Вот это мы плаваем. Ну вот мы с вами. Итак, в этом видео мы с вами сегодня рассмотрим очень интересную функцию. Функция огнива. Для того, чтобы продемонстрировать функцию огнива, нам с вами понадобится вот такой многофункциональный нож. Значит, что в этом ноже есть? Да? Ну, понятно, сам нож, открывалка, тут ну, такая вот пила, но огниво находится в этой части этого ножа. Сейчас вот так откручу я. Вот здесь находится огниво. Нам понадобится для разведения костра как само огниво, так и сам нож. Друзья, я очень много посмотрел различного видео на различных сайтах, там на YouTube. И я понял одно, что никто практически не знает, как правильно разжечь костер с помощью огнива. Вот сейчас в этом видео я хочу вам продемонстрировать наглядно, подробно, как правильно нужно разжигать костер с помощью огнива. Для того, чтобы нам разжечь костер, я вот сейчас с полена снял, вот там побольше у нас где-то, а здесь да побольше полена, я снял вот такую бересту. В общем, я ее, ну, так как мы на столе находимся, я ее вот сделал такую вот как бы подложку. Такую вот. Даже вот так вот я немножко ее потормошу. Можно с берестой, можно вообще и без бересты на самом деле, да. Но я возьму вот все-таки бересту. Возьму вот такой небольшой кусочек полена. Сейчас я вот это вот так настругаю. Такие сделаю небольшие насечки, чтобы нам потом разжечь костер. Вот я сейчас вот так вот их примерно уберу сюда, да. То есть в любой, ну, если вы даже будете находиться на природе, всегда вы найдете какие-то сухие ветки, и вы всегда сможете найти сухие дрова, как бы, да, или там постругали там часть коры, там, и все равно там дальше пойдет тоже сухая, как бы, сухая древесина. Ну да ладно. Теперь самое основное. В первую очередь мы сейчас, наша задача накрошить некую такую вот стружку с этого дерева. Она очень хорошо горит. Вот так вот мы сейчас накрошим. Ну, много крошить не будем. Я думаю, что вот это вот будет достаточно. Вот поближе можно оператор попросить, чтобы показать примерно, как это выглядит. Вот так вот мы все это накрошили сюда. Вот так вот. Сейчас я сюда вот так все это аккуратно соберу. Вот. И теперь важный такой момент. Вот новое огниво, она идет в таком вот черном окрасе. Поэтому нам, чтобы сейчас разжечь костер, сначала этот слой нужно его снять. Значит, снимать, вот я здесь уже немножко вот снял, сейчас еще вот я сниму, но снять его можно прямо вот, вот сюда. Вот так его накрошим, этот слой защитный. И вообще нам нужно будет сейчас вот сюда еще накрошить немного самого вот этого железного материала сюда. Я это буду делать вот этой вот частью. Можно, конечно, и вот этой вот частью, но это не очень удобно, да? Но я буду использовать вот эту вот часть. Вы все видите, да? Вот эту часть. Вот таким вот образом. Чуть-чуть я сюда крошу. Как будто, знаете, как будто вот серу от спичек мы счищаем. Также я крошу вот сюда. Вот этот вот материал. И теперь буквально вот таким вот действием
Вот у нас уже горит наш костер. Мы можем уже... Наша вот кора сейчас уже сразу она моментально зажигается. Можем сюда подложить уже парочку наших заготовленных дровишек таких вот. И сейчас мы все это плавно уже перенесем в наш будущий костер. Вот это мы плавненько переносим сюда. Значит, вот таким макаром у нас это сейчас вот так вот разжигаем наш костер. Все это очень быстро происходит. Так, сейчас я сам принесу дрова. Уже заготовленные. Вот так вот мы можем сделать. Положить сюда одно полено. Не одно полено. Сюда. И вот таким вот образом вот так вот мы можем запалить наш костер. Друзья, вот вам наглядно сегодня продемонстрировали, как с помощью этого огнива можно разжечь очень быстро и, самое главное, просто и эффективно костер. Значит, данным огнивом вы можете пользоваться не только в сухую погоду, как у нас сейчас, да, но также вы можете им воспользоваться и даже во время дождя или там после дождя. Достаточно сделать небольшое там укрытие, чтобы не попадал дождь, да. И также взять, ну, там, не знаю, срубить влажную часть там коры, там, да, дерева, дойти до сухого. Также сухое, значит, дерево накрошить, как я вам показывал. И, соответственно, запалить его уже огнивом. Предварительно накрошив самого материала чуть-чуть на порошок из древесины. Смотрите дальше наши обзоры, в которых мы будем показывать вам другие функции из набора BrandCamp. Если вам видео понравилось, ставьте лайки и оставайтесь с нами.